Матчам за главные награды предшествовал групповой турнир. В стартовой игре наши парни встречались с командой «Юность» из Владикавказа. Пропустили первыми, но затем счет сравнял новобранец терековской молодежки Адам Абдурахманов, сделавший себе подарок ко дню рождения. В итоге 1-1. Судьба путевки в финал решалась в поединке Терека с юными воспитанниками Махачкалинской спортшколы, которой руководит известный в прошлом дагестанский футболист Александр Маркаров. Поначалу преимущество было на стороне хозяев, но голкипер Расул Умаев вытащил несколько непростых мячей. Зато в концовке матча доминировали уже наши парни. На свои моменты им, к сожалению, реализовать так и не удалось. Мне понравились ребята. Терек — это хорошая команда. Мне понравилось, и тоже такие боевые, с настроем, с духом, играли до конца. Поэтому я надеюсь, что у ребят все будет. В матче за третье место соперниками наших ребят были спартаковцы из Нальчика. Пропустив в первом тайме курьезный гол, грозненский молодняк побежал отыгрываться, но красно-белые уверенно играли в обороне. А когда нальчане стали поздравлять друг друга со вторым забитым мячом, стало ясно, что в призерах Тереку не быть. Но на церемонии награждения все-таки случился приятный для грозненской делегации момент. Лучшим игроком турнира был признан полузащитник Терека Аюб Бацуев. Мы опять стараемся найти тех ребят, которые могут себя проявить. И в этом плане вот этот турнир для нас это как бы большой плюс. Я благодарен руководству, которое, когда только мы донесли до руководства, что вот есть такой турнир и нас хотят туда пригласить, они нам дали сразу зеленый свет, добро. Поэтому я благодарен. И такие турниры, они никогда не бывают как бы в минус. Это всегда идет в плюс. Подготовку к новому футбольному сезону дублеры Терека начнут уже на этой неделе. Их ждет двухнедельный сбор в Кисловодске. А буквально через месяц старт очередного молодежного первенства России. Валет Генаев, Геннадий Сулейменко, Ибрагим Жамалдаев, Тамерлан Арсанукаев. Новости.